Հաղորդման գլխավոր հովանավորն է asekose.am կայքը։ Հաղորդման գործընկեր Կարոզա Հարսանյաց սրահ։ Կարոզա։ Միայն բրենդային հարսանեկան զգեստներ։ Հաղորդման գործընկեր Անտիկյան ցուցասրահ։ Կարոզա Հարսանյաց սրահ, միայն համաշխարհային ճանաչում ունեցող բրենդային հարսանեկան զգեստների, ինչպես նաև աքսեսուարների լայն տեսականի, ամենասերմ ժամկետներում կարող ենք ապահովել ցանկացած բրենդային հարսանեկան զգեստ։ Ալեք Մանուկյան 17, հեռախոս 57507. Կարոզա, միայն բրենդային հարսանեկան զգեստներ։ Ժամանակակից արվեստի լավագույն գործերն ու ամենահայտնի հայ նկարիչները Անտիկյան ցուցասրահում։ Հասցեն Պուշկինի 33, կոտորակ 21, հեռախոս 53 88 20։ Եթե ձեզ հետաքրքրում է հայկական շոու բիզնեսի հայելու հակառակ կողմը և եթե կան հարցեր, որոնք գուցե հետաքրքրել են ձեզ, բայց երբեք չեն հնչել, առաջարկում ենք միանալ մեզ բացահայտելու շոու բիզնեսյան հայելու հակառակ կողմը։ Ողջույն, եթերում Pop-Art։ Մեր այսօրվա հյուրն այն երգչուհին է, ով հայկական շոու բիզնես մոտ գործեց շատ պատահական և մեծ աղմուկով։ Պատճառը նրա ոչ հայկական արտաքինը, սեքսուալ կեցվածքը և հայտնի թամամաշխարհ երգներ։ Ինչպես ինքն է նշում, դեռևս հայկական բեմում չհաստատված, նրան հաջողվեց հաստատվել Եվրատեսիլի բեմում, դրանով իսկ խանգարելով այն երգիչ երգչուհիներին, որոնց համար դա կարծես թե երազանք էր թվում։ Երևակայություն թե ոչ, սակայն հայ հասարակությունը միշտ սովոր է նրան տեսնել ամենաազդեցիկ տղամարդկանց կողքին, քին պնդելով, որ հենց նրանք են պատճառը երգչու հաջող կարիերայի։ Այսօրվա մեր հյուրը հայկական շոու բիզնեսի ամենառուսախոս և բարձրահասակ երգչուհի Եվա Ռիվացն է։ Я готова слушать перевод. Накрасить может чуть-чуть блеском. А я просто не знаю, как это выглядит. У меня крупный вообще план. Какою б ни была дорога длинною. Ողջույն Եվա, շնորհակալ ենք քեզ մեր տաղավարում հյուրընկալվելու համար և մեր հրավերն ընդունելու համար։ Բարձրահասակ, գեղեցիկ, հզոր ձայնային տվյալներ ունեցող Եվա Ռիվացը երկար ժամանակ է ապրում և ստեղծագործում էր Ռուսաստանում, սակայն չգիտես ինչու Հայաստանը դեռ ծանոթ չէր և հայ հայրենակիցները դեռևս ծանոթ չեն Եվա Ռիվացին։ Ինչու, որն էր պատճառը։ Այդ ժամանակ համապատասխան մարդիկ չկային քո կողքին, թե փորձում էիր քայլերը ձեռնարկել ճիշտ ժամանակին և ճիշտ տեղում հայտնվելու համար։ На самом деле, я всего лишь пару лет занималась своей карьерой в России, когда мне было еще всего лишь там сколько, 17-18 лет, да. Не могу сказать, что я очень много тратила на это времени, сил и средств. Да, может быть, из-за этого частично тоже у меня до сих пор нет альбома, вот как-то нет такого прорыва, да, в творчестве, потому что я предпочитаю работать так, чтобы параллельно еще успевать получать удовольствие от жизни. То есть я живу, я общаюсь, я работаю в удовольствие, я не изнуряю себя работой. Но тем более тогда мне было 18 лет, и только жизнь вся для меня открылась. Вот, и из 100% возможной работы я использовала только в 20-30% работы. Вот, но потом как-то мне в процессе этого времени уже поступали предложения работать на армянскую публику. Вот, я сказала, что обязательно я соглашусь, но немножко позже, потому что у меня были некие договоренности там в Москве. Вот, когда я освободилась от этих договоренностей, я снова позвонила своему на тот момент будущему, на сегодняшний момент бывшему продюсеру. Вот, и мы договорились и начали вместе сотрудничать. Ну вот как-то так все сложилось очень, очень удачно.
Կարծես դու եւ քո պրոդյուսերը շատ խորամանկ գտնվեցիք, որովհետեւ հայ հանդիսատեսի դատին հանձնեցիք Սայաթ Նովայի «Թամամ աշխարհ» երգի հիման վրա նկարահանված տեսահոլովակը, որը հայերիս մեջ մեծ հետաքրքրություն առաջացրեց. Սա լավ դիվանագիտական քայլ էր, թե ուղղակի պատահականության արդյունք։ Это было исключительно мое желание начинать с этой песни, потому что я уже много лет ее любила, и когда мы с Валерой познакомились, это было в 2005-м, на конкурсе «Песни года Армении», я исполняла там именно эту песню. Вот, всем очень понравилось, оценили, и когда стал вопрос, на какую песню снимать клип, я уже, зная эту песню, и настолько сильно я ее любила, да, я спросила, а возможно ли такое, спеть песню, которая уже имеет место, которую уже все знают. На что он мне сказал, да, это возможно, и как-то вот так и получилось, так и сделали, и, как говорится, не прогадали, да, то есть народ принял, мы не совершили ошибок. Իսկ այդ ժամանակ հենց քո մեջ վաղ չկար, որ Ռուսաստանում բնակվող մի աղջիկ, ով փորձում է իր ուժերը շոու բիզնեսում, հայկական շոու բիզնեսում, և միանգամից մտնում է հայկական շոու բիզնես «Թամամ աշխարհ» երգով, որը շատ-շատ արտիստներ կատարել են, բայց կարծես թե նաև քննարկվել է, քննադատվել է, որ լավ չի ստացվել կամ լավ է ստացվել, քեզ մոտ այդ վախը չկար։ Меня предупредили о том, что если вдруг при исполнении я допущу какую-то ошибку, либо если в аранжировке, в новой аранжировке будет что-то недопустимое, да, что-то недостойное Саят Новый, или тем более в клипе, вот, в общем, везде, да, то есть все, что шло рядом с этой песней, все это было опасным. Мне сказали, что это может стоить мне карьеры даже, да, если критики вдруг меня съедят. Я, так как я человек довольно рисковый, и я не боюсь опасности, если я осознаю и успех, и опасность, то, безусловно, я пойду на этот риск. Мне кажется, что работа была проведена безупречно, и поэтому этот номер прошел. Երևի թե չէիք սպասում նաև, որ հայ հանդիսատեսի որոշ հատված չի ընդունի քեզ, որովհետև երբ 4 տարի առաջ հանկարծակի հայտնվեցիր, ինչպես դու ես նշում, կայծակի նման հայտնվեցիր հայկական շոու բիզնես, միանշանակ չընդունվեցիր, ըստ քեզ ո՞րն էր պատճառը։ Ну, мне кажется, что говорить о зависти я не могла бы, да, потому что я считаю, что абсолютно любая женщина, я думаю, правильнее будет сказать, не была принята в женских кругах шоу-бизнеса больше, потому что с парнями, с певцами, с актерами я просто замечательно общаюсь. Вот. Может быть, это и раздражало всех. Может быть, всех раздражало то, что у меня есть сочетание внешности и голоса. Может быть, потому что я сразу показала то, что я не буду бороться с ними за место под солнцем, как говорится, на сцене и в армянском шоу-бизнесе. Может быть, изначально, когда я только пришла, может быть, они испугались просто. Но я очень ясно и четко дала понять, что я не собираюсь никого с трона сталкивать. Мне просто нужно тихо, мирно работать и никому не мешать. Не нужно стремиться к тому, чтобы тебя считали номером один, потому что каким бы ни был этот номер один, все равно будет эти 40%, будет, которые не будут любить этот номер один. Поэтому я принимаю мнение людей, я понимаю, что меня ненавидят, понимаю, что многие меня любят, но, знаете, есть такое выражение, если женщина добилась того, что ее любят, ненавидят и завидуют ей, значит, она живет правильно. Հանկարծակի մուտքը կապեցին նաև լավ հովանավոր ունենալու հետ, և առհասարակ դու համարվում ես այն երգչուհիների, որոնց անվան շուրջ միշտ պտտվում են սկանդալներ, հիմնականում հանդիսատեսը միշտ քո կողքին տեսնում է պաշտոնյա և ազդեցիկ տղամարդու։ Ну, наверное, видит, но факт в том, что правда это или нет, это важно. Вот. Наверное, хотят видеть, опять-таки, потому что не верят, что
молодая, симпатичная женщина может в жизни добиться чего-то сама. Я считаю, что это главная причина того, что мне приписывают романы со всякими влиятельными мужчинами. Вот, я работала со многими влиятельными мужчинами, которые были моими спонсорами исключительно или помощниками в чем-то. Но не было такого, чтобы кто-то, вот, я помню, ходили слухи поначалу, что в меня вложили 7 миллионов долларов, по-моему, такая цифра была. Да, если бы в меня столько вложили, я думаю, что я сейчас уже где-нибудь бы вообще за границей бы пела. Выступала, работала. Это все неправда. Эти всегда есть люди, которые стоят за спиной у артиста и помогают ему. Но никогда у меня не было романов с теми, с кем я работаю. Никогда. Было очень много предложений, и меня окружает огромное количество мужчин, очень богатых мужчин. Но так получилось, так сложилось то, что у меня очень хорошие дружеские отношения со всеми из них. Наверное, именно поэтому у меня получается продолжать общаться с ними, потому что, как известно, романы с мужчинами такими, они долго не продолжаются. Խոսեցինք հայ արտիստների մասին, մենք իհարկե չենք ցանկանում խոսել Եվրատեսիլ մրցույթի մասին, սակայն չենք կարող չխոսել այն արտահայտության մասին, որ հայ արտիստները նախանձում են քեզ. Ինչու է քո մոտ այս կարծիքը ձևավորված, չես կարծում, որ հայ արտիստները երկար տարիներ աշխատելով Հայաստանում և հաստատվելով հայկական բեմերում պատրաստ էին արդեն այդ քայլին գնալ Եվրատեսիլ. Դու դա վերագրել ես որպես նախանձ, չես կարծում, որ դա հնարավոր է ինչ-որ տեղ նաև զայրույթ էր կամ բողոքի ցույց? Скорее всего, я это именно имела в виду, что я абсолютно беспардонно влезла, да, в эту самую очередь, которая здесь существовала, да, по поездкам на Евровидение. Но, как я уже говорила, если я чего-то хочу, то я этого добиваюсь. Я захотела, я поехала. Может быть, это я имела в виду именно это, то, что их раздражало, то, что я не учла того, что здесь многие уже давно работают и готовились к этому конкурсу. Но, подумаешь, один годик пропустили, ничего страшного. Я не считаю, что я у кого-то много лет жизни отобрала. Зато я для себя все как бы по плану у меня было. Это для меня самое главное. Может быть, это немного эгоистично, но, знаете, каждый человек, даже если он этого не говорит, в первую очередь эгоист. Его волнует только его жизнь. И что бы мне ни говорили, у каждого человека на первом месте только он. И я этого тоже не отрицаю. Երբ նախապատրաստվում էինք հաղորդմանը և ուսումնասիրում ենք Եվրատեսիլյան այդ պատմությունները, կարդացինք այսպիսի մեկնաբանություններ, որ Եվան հասավ իր ուզածին, բայց ինչ ուղիով և ում շնորհիվ, արդյոք վիրավորական չէ, երբ առաջին պլան մղվում է ոչ թե քո ձայնը, քո երգը, այլ քո մեջքին կանգնած մարդիկ? Нет, меня это не обижает. Наверное, скорее это будет еще одним комплиментом, подтверждающим то, что я красивая, интересная женщина. Потому что плюс ко всему, у меня еще есть голос, да, мы об этом тоже не забываем. Если бы я не умела петь, меня бы это очень обидело. Я бы это не признала, но внутри у меня присутствовала бы обида, конечно. Но я же знаю то, что я заслужила эту поездку, я же знаю то, что я заслужила эту победу. У меня была самая лучшая песня из всех, что были представлены на полуфинале здесь, в Армении, на отборочном туре. Лучше моей песни не было. У меня есть внешность, которую я достоинством могу показать Европе. Сказать, я армянка, я пришла, вот смотрите на меня. У меня есть голос, у меня есть огонь внутри, в душе. Если бы мне люди могли назвать конкретные причины, да, вот эти вот отрицательные, по которым они судят, как я попала на Евровидение, за деньги, да, даже если бы за деньги я попала бы туда, все равно это было бы достойно, я так считаю. Но все было справедливо, и мой продюсер на тот момент, я помню, как было для него это очень важно, он говорил, только лишь бы все было честно, тогда мы выиграем.
Լավ, այն մարդը, ով շատ օգնել է քեզ քո ճանապարհին, Վալերի Սարյանն էր, ում հետ արդեն մի քանի տարի է, ինչ դադարեցրել ես ձեր համագործակցությունը։ Այ հետաքրքիր է, ինչն էր պակասում քեզ ձեր աշխատանքի մեջ։ Չէ՞ որ արտաքին հայացքից ամեն ինչ լավ եւ խաղաղ էր թվում, թե՞ ուղղակի մենք սխալվում ենք։ Нет, у нас все было очень хорошо, мы шли нога в ногу, мы друг к другу прислушивались. У нас было очень успешное сотрудничество, я так считаю лично. Вот просто наступил некий момент, когда как-то у нас интересы разошлись, и он пошел в свою сторону работать, я пошла в свою сторону работать, мы... Поговорили и решили. Ну, просто у меня были некие другие желания, которые он не поддерживал, а я не поддерживала то, что хотел он. Вот. Поэтому мы поговорили и решили, что мы должны разойтись, каждый идет своей дорогой, я добиваюсь того, что мне нужно, он мне желает удачи. Вот. Все было очень хорошо, у нас не было никаких скандалов, ничего особенно такого не было. Իսկինչը փոխվեց, երբ նախկինում դուք հասկանում էիք իրար եւ կարծես թե ամեն ինչ լավ էր գնում, իսկ արդեն հետո, երբ որ կարծես թե հաջողությունը աիցելեց, հա, եւ արիվասին ամեն ինչ փոխվեց եւ դուք սկսեցիք միմյանց չհասկանալ. Я не хочу что-то такое говорить, что могло бы обидеть его. Те моменты, в которых я его не поддерживала, я считаю, что я не должна просто это озвучивать. Просто он стал меньше внимания уделять моему проекту. Меня это не устраивало. Я хотела дальше работать в таком же темпе. Я думаю, что никто не скажет, что я вру, потому что вы все были свидетели того, что я на очень долгое время пропала отсюда, после Евровидения. И не появлялась ни на концертах, ни на съемках. Не было ни клипов, ни песен. То есть я не вру. Это все происходило на ваших глазах. Вот. Я не считаю, что это плохо, я не вправе кого-то осуждать или ругать. Просто опять-таки, я человек по своей сути эгоист, и в первую очередь меня волнует то, что у меня в жизни происходит, а не то, что у него и то, что его волнует. Համաձայնություն տալով նկարահանվել Մաքսիմ ամսագրի բաց ֆոտոսեսիայում, մեկ անգամ նշել ես, որ դա արել ես նրա համար, որպեսզի կոտրես հայկական կարծրատիպերը։ Ահա երբ հիմա այդ ամենն անցյալում է, ըստ քեզ, որքանով է դա քեզ մոտ ստացվել։ Опять-таки, я знала, что какая будет реакция у людей, да? Но главным для меня было не то, чтобы поймать какую-то реакцию от людей. Мне захотелось, я это сделала. Когда мне говорили, ты что, не нужно, не вздумай, у нас по-другому все, у нас другие правила. А вы не считаете, что вообще в Армении слишком много правил, под которые все подстраиваются? Я считаю, что абсолютно во всех сферах здесь, начиная от того, что делают люди, которые живут, просто живут и наслаждаются жизнью, заканчивая и сценой, и там политикой, и все остальное. Слишком много правил везде. Во всем мире не так. Во всем мире не так. Я считаю, что если ты хочешь выделиться из толпы вообще, да, то тебе нужно просто быть таким, какой ты есть, и не обращать внимания на правила. Անկախ ամենից, թե ինչպես կարձագանքի քո հանդիսատեսը դրան, չէիր վախենում ինչ որ տեղ կոպիտ ասած հանդիսատեսի աչքից ընկնելուց կամ քեզ այդ բացի եւ առիվասին չընդունելու։ Знаете, честно говоря, я не снималась в каком-то порно-ролике, да? Если сравнивать порно-журналы и журнал Максим. Журнал «Максим» — это журнал, известный по всему миру, на обложке которого и в журнале которого появляются самые известные звезды мира. Да? Вы думаете, что если кому-то из наших местных звезд предложат сняться в «Максиме», они откажут? У меня есть свой взгляд на жизнь, и мои предпочтения и желания, они не ограничиваются страной Армения. Потому что выросла я в России, у меня все-таки воспитание, да, не только армянское, у меня воспитание еще есть русское. И, то есть у меня взгляды более современные, и
Я собираюсь в своей жизни более масштабный образ построить, нежели ограниченной страной Армения, понимаете? Это, я руководствовалась именно вот этим всем, и опять-таки прошло же. Ведь прошло же. Люди как меня любили, так меня и любят, потому что я певица. Голос у меня от этого хуже не стал. Вот. И самое интересное то, что многие из тех, кто осуждает меня за это, они осуждают только вот ртом, но не головой. А осуждают ртом только для того, чтобы подстроиться под общее мнение. Вот. Я так считаю. Я даже не то, что считаю, я в этом уверена. Իսկ արդյոք քայլեր կձեռնարկես երբևէ մտնել ռուսական շոու բիզնես, որովհետև երկար տարիներ ապրելով այնտեղ եւ երևի թե ծանոթ լինելով ամեն մանրամասներին, արդյոք փորձեր կարվեն մտնել ռուսական շոու բիզնես? Я очень хорошо знакома с российским шоу-бизнесом. Я знакома практически со всеми продюсерами, ну с такими самыми, да, с громкими именами, со многими артистами. Вот. Просто я, честно говоря, ну, знаете, вот если так стечение обстоятельств будет какое-то такое, что меня случайно приведет туда, в российский шоу-бизнес, я не буду противиться. Но у меня нет таких планов просто. Мне как-то больше хочется на армянском петь, нежели на русском, и меня как-то вот тянет сюда. Я могу в любой момент позвонить, да, кому-нибудь и сказать, я хочу петь в России. И я не думаю, что это будет проблемой, потому что я уже столько лет я уже там живу, я уже знаю, как это все делается, это просто вопрос финансов на самом деле. Хочу добиться того, чтобы весь мир узнал о том, что есть такая армянская певица Ева Ривас. Անցում կատարելով քո հասցեին հնչող սկանդալներին, պետք է անդրադառնանք նաև NTV հեռուստաալիքի կողմից պատրաստված նյութին, որը մեծ աղմուկ բարձրացրեց քո անձի շուրջ։ Այնտեղ տեղադրված էր անպար կեշտ աղջիկների լուսանկարներ, այդ թվում նաև քո լուսանկարը, եւ գրված էր, որ դու խոստացել ես վճարել 40,000 ռուբլի մեծահարուստին 1 ամիս իր հետ անցկացնելու համար։ Դու դրա մասին գրել էիր քո Facebook-յան էջում, նաև խոստացել էիր, որ պետք է պատժես հեռուստա ալիքին։ Իսկ հետո գրել էիր նաև այն, որ դու արդեն գիտես, թե ով է դրա հեղինակը եւ ներել ես նրան։ Փաստորեն դու ունես նաև թշնամիներ եւ կարող ենք եզրակացնել, որ այդ մարդը երբեւե առնչություն է ունեցել քեզ հետ։ Да, это просто был человек, который на меня обижен очень сильно. Я не знаю, честно говоря, чего он этим хотел добиться. Может быть, опозорить меня, ну, скорее всего, да, я считаю, что это очень низко, и, честно говоря, когда мне позвонили из России мои друзья и сказали, что тебя сейчас показали по НТВ, а ну рассказывай, что там у тебя, у меня был шок, и вплоть до того, что я чуть сознание не потеряла от злости и от того, что я понимала, что сейчас начнется здесь, в Армении. Вот, ну, я подняла юристов, мы очень долго общались, ну, не мы, они общались очень долго с руководством НТВ, после чего пришли к выводу, что если они просто извинятся передо мной за это, мне этого будет достаточно, потому что процесс судебный длился бы очень долго, и мы однозначно бы его проиграли, потому что НТВ утонуло в этих процессах судебных, связанных вот с такими моментами. Это все заказная история. Если кто-то хочет сделать гадость кому-то, идите на НТВ. Իհարկե ակնկալում ենք քո ոչ պատասխանը, բայց այնուամենայնիվ կուզեինք հարցնել. Ստացվեց այդ մարդու մոտ ինչ որ միջափով, ինչպես նշեցիր, հա, նվաստացնել քեզ? Нет, у него не получилось. В принципе, как и всё, что он пытался сделать мне. Это просто, знаете, когда человек обижен, вот он пытается сделать что угодно, лишь бы как-то задеть, но при этом он не думает головой. Поэтому
у меня получилось защититься, и после этого случая больше подобных попыток не было ни от кого. Հետաքրքիր է, ինչ էիր դու արել այդ մարդուն, որովհետև մի փոքր դժվար է հավատալ, որ մարդ ատելությունից կարող է ուղակի նման քայլի գնալ. В основном влиятельные мужчины, да, ну мы понимаем сейчас все то, что это влиятельный мужчина сделал, потому что ну не каждый может на НТВ какую-то информацию вот так передать. Влиятельный мужчина может быть обижен на красивую женщину в основном всегда только по одной причине. Либо если его бросили, либо если ему отказали. А это конформик на ягель? А это пусть останется тайной. Но всегда это одна из двух причин. Քաթոլիկությամբ կուզեինք անդրադառնալ նաև անձնականիդ։ Մեկ անգամ նշել ես, որ քեզ համար կարևոր չի մարդու կրոնական ուղղվածությունը և գաղտնիք էլ չէ, որ ընկերություն ես արել մահմեդական դավանանք ունեցող մարդու հետ, ում հետ շփվելու տարիներին, ինչպես դու ես նշել, վերածվել էիր իսկական տնային տնտեսուհու և գրեթե 3 տարի երկարվեստում լռել էիր։ Այսինքն կարելի է ենթարկացնել, որ նույնիսկ հանուն ընտանիքի և սիրելի անձնավորության երբեք չես թողնի բեմը և երկարվեստը։ Для меня действительно не имеет значения вера, потому что если в человеке есть все качества, которые меня устраивают, если он меня любит и ради меня готов на все, почему я должна от него отказываться? Только по той причине, что он другого вероисповедания. Я считаю, что это неправильно. Опять-таки, да, армяне меня в этом, конечно же, не поддерживают. Естественно, я это знаю. Но на кону уже мое счастье, да, и счастье каждого человека, который думает так же, как и я. Если отказаться, допустим, от такой партии ради мнения других, неужели это стоит того, чтобы быть несчастным, чтобы потерять счастье вот это? Мне кажется, это того не стоит. Но я никогда не брошу сцену ради любимого человека. Իսկ դու ինքդ պատրաստ ես փոխել քո կրոնը? Нет, никогда не поменяю свою веру, потому что для меня вера, которая с рождения ты дана, в которой ты был воспитан, это все-таки детище родителей. Да? Если ты своих родителей уважаешь, если ты хорошо чувствуешь себя в своей вере, то этого ни в коем случае нельзя сделать ради человека, который появился в твоей жизни сегодня, вчера или 2 года назад. Это неуважение к родителям в первую очередь, и я бы никогда не посмела их так обидеть. Да, в эти ժամանակները, երբ քեզ հարցրել էին կատարած այդ վիրահատությունների մասին, դու նշել ես, որ վիրահատել ես միայն քիթդ, սակայն որոշ կայքեր առաջ բերեցին լուսանկարներ եւ հասարակության որոշ զանգված նաեւ տեսանյութեր, որտեղ երևում էր, որ միայն քիթդ չի ենթարկվել վիրահատական միջամտության։ Եվ քեզ մեղադրում էին այդ ամենը թաքցնելու մեջ։ Իրականում ի՞նչ է կատարվում, հասարակությունը չի տեսնում այն, ինչ որ կա, թե ուղղակի դա թաքցնելը քեզ համար սկզբունք է։ Что можно сказать по мне, что у меня что-то сделано? Наверное, если вы меня поймаете на столе у пластического хирурга, тогда можно будет меня обвинить в том, что у меня что-то сделано. Но если касается моего отношения к пластической хирургии, я всеми руками за, и если придет день, когда я захочу что-то сделать, я обязательно это сделаю. Իսկ ինչպես ես վերաբերում հենց դրանց, որ մարդիկ չեն հավատում և որպես փաստ առաջ են բերում այդ բոլոր լուսանկարները և նշում են, որ Եվա Ռիվասը ստում է։ Я абсолютно нормально отношусь к этим людям и к этим фотографиям. Извините, конечно, были фотографии выставлены, где мне 9 или 10 лет. Как можно было сравнить меня сегодня, мне 27 лет, с фотографиями, где мне 10, 9, это я вообще ребенком была. Если присмотреться, то можно увидеть то, что я осталась такой же, просто повзрослела. Да, в Мипокрел Хосенко ко стартагорцакан кенкит, но шалец вор патрасумес на караханель те саголова, кев хандес кальмена хамельго. Карго сасель вор пулю мегат но май самене, инче вор артен вагут на хате селеир. Сейчас я вообще перед собой поставила
практически невыполнимую задачу. Нет, она выполнимая, но просто я слишком много от себя хочу. Я буду одновременно снимать целых 3 клипа. И все это должно быть готово за лето. И плюс к этому у меня еще 13 июля день рождения. И я бы очень-очень хотела первый из них показать именно в этот день. Времени осталось уже очень мало. Вот, поэтому я называю это невыполнимой задачей. Тем не менее, я постараюсь сделать все, чтобы до конца лета уже 3 видео было выпущено. Вот. Ну, о сольном концерте я смогу поговорить тогда, когда уже я выпущу альбом. Все-таки выпуск альбома для меня сейчас это задача номер 1. Պատրաստվում եմ մեռնել բեմում, ինչպես դարեց Լյուդմիլա Գուրչենկոն։ Եվ սա բեմը կյանքից առավել սիրելու նշան է, թե ուղղակի աշխատանքին է այդ չափ նվիրումով վերաբերում։ Сцена для меня – это образ жизни. Для меня это не работа. Да, безусловно, это то, что приносит деньги. Но в первую очередь для меня это такое удовольствие, которое я абсолютно ни с чем не могу сравнить. Я настолько сильно люблю сцену, потому что я с 7 лет на сцене стою и пою. И я так привыкла к этому, что даже если были такие моменты в моей жизни, когда я отказывалась на некоторое время от сцены ради чего-то, ну, больше года это не продолжалось. Я могу отказаться от сцены отныне только в том случае, если я рожу детей, рожу ребенка. И то ненадолго, а на, ну, может быть, опять на год максимум. Больше не смогу. И всех детей я тоже своих будущих заставлю петь. Потому что это ни с чем не сравнится. Если у меня будут девочки, они будут однозначно певицами. Мальчики в спорт. Спасибо. Մեր այսօրվա տեսքն ապահովելու համար շնորհակալություն ենք հայտնում Ագա Քանքանյան Image Studio-ին։ Image Studio-ն ոճաբան դիմահարդար Ագա Քանքանյանի ղեկավարությամբ հանդիսանում է միակը Հայաստանում, որտեղ լիարժեք արտաքին գեղեցկություն ապահովելուց բացի առաջարկվում են նաև կոսմետոլոգիական ծառայություններ, որոնք իրականացվում են ժամանակակից լավագույն սարքավորումներով։ Հասցե Իսահակյան 14։ Այսօր այսքանը, մենք շարունակելու ենք մեր տեսադաշտում պահել հայկական շոու բիզնեսում տեղի ունեցող բոլոր բացահայտ ու թաքուն իրադարձությունները։ Նաև չենք դադարելու բարձրացնել հարցեր, որոնց պատասխանները մինչ այս չեն հնչել։ Եթերում փոփարտներ կհանդիպենք։ Հաղորդման գլխավոր հովանավորն է asekose.am կայքը։ Հաղորդման գործընկեր Կարոզա Հարսանյաց սրահ։ Կարոզա, Կարոզա։ Միայն բրենդային հարսանեկան զգեստներ։ Հաղորդման գործընկեր Անտիկյան ցուցասրահ։ Կարոզա Հարսանյաց սրահ։ Միայն համաշխարհային ճանաչում ունեցող բրենդային հարսանեկան զգեստների, ինչպես նաև աքսեսուարների լայն տեսականի ամենասերմ ժամկետներում կարող ենք ապահովել ցանկացած բրենդային հարսանեկան զգեստ։ Ալեք Մանուկյան 17, հեռախոս 57507. Կարոզա, միայն բրենդային հարսանեկան զգեստներ։ Ժամանակակից արվեստի լավագույն գործերն ու ամենահայտնի հայ նկարիչները Անտիկյան ցուցասրահում։ Հասցեն Պուշկինի 33, կոտորակ 21, հեռախոս 53 88 20։